Прекрасные люди создают прекрасное пространство. В этом году на участие в конкурсе на лучшее личное подсобное хозяйство было подано 570 заявок. По правилам конкурса оценивается сад, огород и их общее оформление. Из такого количества участников выбраны 5 лучших. Первое место заняла жительница горного селения Ляжги Радимхан Харсиева. Второе место разделили Залатхан Шибилова из Кантышева и Мадина Нагаева из Карабулака. А третье место у Румии Анташкиева из Икажева и Ларисы Аушевой из Сунджи. У нас есть методика, определенная постановлением нашего правительства за номером 74, где определяются критерии отбора, куда входит наличие участка земельного, размер данного участка, оформленное право собственности данного участка, участие данного заявителя в ярмарках, а также и подход творческий, креативный, насколько тут все оформлено. И, естественно, наличие разнообразия выращиваемой продукции. Наша съемочная группа посетила некоторых финалистов. Начнем с Кантышева. Все самое необычное, вкусное и красивое цветет в саду Залатхан Шибиловой. Японский финик, киви, кизил, фундук, облепиха, 5 сортов яблок, груши, ежевика, малина, смородина, виноград, клубника. С каждым годом список пополняется. В этом сезоне Залатхан впервые посадила голубику. В конкурсе на лучшее подсобное хозяйство Залатхан впервые участвовал 3 года назад, но тогда выйти в лидеры ей не удалось. Да, прошло 3 года, и заново захотелось мне. Каждый раз в соцсетях вижу, кто-то что-то новое показывает, поэтому хотела свое показать, новшество других взять, поэтому подала документы. В этом году Залатхан разделила второе место с семьей Нагаевых из Карабулака. Сказочный двор Нагаевых с уютными беседками, колоннами, тропками и клумбами впечатляет. Все сделано с душой. Кроме всего, что вы видите здесь в саду, кроме растительности, здесь есть малые архитектурные формы, который сделал сам при помощи супруги, детей. Это бассейн с речкой, вон та, значит, арочного типа мостик. Там дальше есть 2 перголы для цветов, беседки, всякие зоны релаксации. Это все делал сам как бы. Тагир и его супруга хоть и не профессиональные садоводы, но с годами это дело довели до идеала. Хозяева разбили в своем дворе настоящий оазис, где любят отдыхать дети, внуки и друзья семьи. Далее вместе с комиссией из Министерства сельского хозяйства отправляемся в Икажево. Здесь нас встретила Румия Анташкиева и ее зеленый сад, который занял на конкурсе 3-е место. Румия – врач-педиатр по образованию и уверена, что работа в огороде и употребление домашних овощей и фруктов – это самое лучшее, что человек может сделать для своего здоровья. Я со стороны своей профессиональной основной деятельности врача всегда рассматриваю культуры, которые сажаю. То есть у меня должны быть обязательно ароматные травы, там базилик, не знаю, шалфей, лечебные, когда я могу сорвать, допустим, кто-то у нас беспокоится, ту же мяту или мелиссу и положить в чай. То есть я всегда придерживаюсь качества своей продукции, которую выполняю. Каждый из конкурсантов делится. Сад – это дело для души, а участие в конкурсе – это возможность поделиться своим опытом с другими. Призовой фонд конкурса – 3 миллиона рублей. Официальное награждение участников запланировано на октябрь, ко дню работника сельского хозяйства. Зарема Ивлоева, Султан Магушков, Магаз 24.